Друзья, прошло еще неделя. Я думаю, теперь она подсохла настолько, чтобы ее мы уже могли назвать рыба под пиво. Да, явно уже суше стало. Смотрите. Уже, по-моему, деревянная, нормально. Пошли распробуем, друзья. Друзья, начало мая, а тепла мы еще не видели. Очень его ждем, надеемся, но его пока еще нет. Так, ну что, приступим. Сейчас посмотрим, как она на этот раз высушилась, подсохла. Она уже в общей сложности получилось, что сушилась сколько, если не соврать, неделю. Недели две, да, получается? Сейчас посмотрим, как она у нас завялилась под пиво. Ну, здесь у меня на всякий случай еще тарашка есть. Вот 3 рыбки здесь. Это так, на всякий пожарный. А так вот сосредоточен я на кутуме, друзья. Почищу я ее сегодня вот так, по пивному. Это, конечно, ни в коем случае не выбрасываем, друзья. Там самые сочные места. Посмотрите, что творится. На цвет посмотрите. Вот кто-то из ребят хорошо сказал в комментариях. Цвет, знаете, какой? Какой-то рубиновый, интересный. Здесь поможем ножом. Сейчас я чуть-чуть ее подчищу. И мы будем ее разбирать. Друзья, голову не выкидываем. Потому что у кутума есть там что поесть. Есть рыбу, у которой, вот, ну, например, у кефали голова какая-то пустая бывает. А у кутума есть чем там полакомиться. Так что голову не выбрасываю. Сейчас я эту рыбу разберу как тарашку, друзья. Не буду нарезать. Посмотрите на эти куски. Смотрите, вот так, пальчиком, пальчиком, пальчиком. Вот так, пальчиком, друзья, до самого хвоста. Чтобы ни кусочка не потерять. Вот так здесь вырываем. А потом вот здесь, друзья, по боковой линии. Вот у всех рыб вдоль тела почти посередине есть так называемая боковая линия. Это тоже орган чувств у рыб. Он выполняет определенную функцию.
По-моему, они... Короче, они им что-то чувствуют, осязают что-то. И вот здесь вот по этой линии всегда легко ломается. Вот посмотрите, вот таких 2 кусочка получается. И сейчас еще ребрышки. Тоже пальчиками. Здесь ножом нельзя лезть. Смотрите. Вот это ребра. Профессионалы, значит, как называют? Вот когда рыбу так делят, вот эта нижняя часть, ту, которую я сейчас отделяю, да, реберная, ее называют тёша. Почти как теща, только не теща, а тёша. Вот они. 2 половинки тёша. А вот это, друзья, когда она вот так целая, да, бывает, ее можно и так сделать. Это называется балык. Вот эта часть. Балык и тёша. Значит, вот так рыбу разобрал. Посмотрите, какой скелет у меня остался. И здесь почти косение. Только вот эти межмышечные, да, вот у карповых эти вилочковые кости противные. Ну, уже от них по-другому никак не избавишься. Уже будем кушать и плеваться. Все, друзья, вот разобрал. Давайте посмотрим вместе эти кусочки. Значит, с предыдущей недосушенной рыбой, так будем говорить, да? Она стала лучше. Она стала лучше. Однозначно. Она уже, видите, вот стоит вот так. То есть она подсохла лучше намного. Но, как говорится, предела совершенству нету. Можно еще сушить. Еще сушить, чтобы она уже дошла, знаете, до такого задеревенелого состояния. Это уже на любителя. Кто как любит. Это как в случае вот с воблой, с тарашкой, да. Есть люди, которые любят, чтобы такая она твердая была, да. Стучат, вот ломают эту рыбу. Да, также и с кутумом. Да, до такого состояния ее, конечно, не завялишь. И просто бессмысленно. Ну, можно еще подсушить. Но я считаю, вот это уже, друзья, это уже пивная закуска. Уже ее можно вот так вот назвать. Вы посмотрите на цвет. Я сам смотрю, и вы прямо балдею. Посмотрите, какая красивая. Рубиновый какой-то цвет, интересный. А, кстати, к хвосту вот она вот, конечно, намного более сухая. Открою я пиво. Будьте здоровы, друзья. А вот теперь можно и закусить рыбкой. Начну с хвоста. Не, друзья, она уже провялилась. Она стала конкретно уже вяленый. Вот это настоящий балык. Вот эта часть, как я говорил, балык называется. И завялен именно вот консистенция, плотность у него, как у балыка точно. Посмотрите. Балычок из кутума. Друзья, на улице начало мая. А, кстати, с прошедшим 1 мая вас, друзья. С праздником, с Международным днем трудящихся. Я говорю, начало мая, а погода для Баку еще довольно-таки прохладная. Хоть и говорят, у природы нет плохой погоды. Но знаете, уже как-то хочется тепла. Побольше тепла. Чтоб
Наши старые косточки уже согрелись наконец-таки. И еще почему я чисто с своей профессиональной точки зрения говорю. В такую погоду рыба плохо сушится, плохо вялится. Поэтому я давно и сильно жду тепла, друзья, чтобы начать уже вялить рыбу по-настоящему, на солнышке. Сейчас еще распробуем реберную часть. Она обычно бывает более жирная. Да. Тёша у нас вкусная сегодня. Посмотрите, какие кусочки. Он помимо того, что вкусный, он еще и красивый, зараза. Посмотрите, цвет какой. Интересный. Все, друзья, буду закругляться. Это видео должно было получиться очень коротким, потому что оно у нас как бы продолжение того видео про кутун. Вы помните, да? Давайте я еще раз выпью, знаете за что? За тепло, друзья. За тепло от солнца, которое мы получаем, и за тепло в наших сердцах, чтобы оно всегда присутствовало. Будьте здоровы. Еще кусочек съем от спинки. И попрощаюсь с вами. Спасибо, друзья, что смотрели, что выслушали. До новых встреч на канале Каспийский берег. До свидания.